засыпет снег в сочельник, двор под окна, дверь не открыть, и не увидеть звезд нет слез давно. Немым рыданием смолкла мольба молитвы в новолетний пост. У русских зим всегда повадки куньи, у русских верст конца начала нет, и что ни ночь, то снова новолунье, и что ни храм, то все не ближний свет. В краю, где реки, вымершие устья, где деве непорочно не зачать родиться Бог, в глуши и захолустье младенца будет некому принять, который век. Волхвы плутают лесом, а лес дремуч, непроходим и глух. В округе вьюгу водят кругом бесы, и не дождаться к родам повитух не ироды, но кровь в роду у Бога. Не вороны, но не равен тот час, лишь тишина, не моя недотрога, заговорит беду и снимет с глаз. Разорвана руками пуповина, кровавым сгустком тянется послед, на крики новорожденного сына в окно обязан заглянуть рассвет, но во дворе все так же тесно ночи, святым в божнице тесно от икон молитвенным предстательством морочат сердца и души брошенных мадон. Солодкий корень горек, для богини прошу, дитя бессмертием сподобь, так непорочен плач ее о сыне, так безутешна будущности скорбь. Метель сметала ночи край из клочьев, горсть сухарей, жатвы жертвенный хлеб, окраина рая, логово волчья, стылая просека срубленных верб, фальцет фальшив, кондак как адский скрежет, упрям за утрень ряженых упрек, невесть откуда взявшаяся нежить вновь норовит переступить порог, сомкнулась мгла, и все никак не могут через столетия смут, мытарств и бед к завьюженным небесами порогу волхвы с собою привести рассвет.